Боже, хвали мою, я не примолчи, яко уста грешнича и уста льстивого на мя отверзошася, глаголоша на мя языком льстивым, и словесы ненавистными бы душами, и брашася со мною туни, вместо еже любите мя болгаху мя аз же молякся, и положиши на мя злая за благая и ненависть за возлюбление мое, постави на него грешника, и дьявол достанет одесную его, внегда судитеся ему, да изыдет осужден, и молитва его да будет в грех, да будут дни его мали, и епископство его да примет ин, да будут сынови его сири и жена его вдова, движущиеся да приселятся сынови его и воспросят, да изгнани будут из домов своих, да взыщет взаимодавец вся елика суть его, и да восхитят чуждие труды его, да не будет ему заступника, ниже да будет ущедряя сироты его, да будут чада его в погублении, вроде едином да потребится имя его, да воспоминется беззаконие отец его пред Господем, и грех матери его да не очистится, да будут пред Господем выну, и да потребится от земли память их, за неже не помяну сотворите милость, и погна человека нища и убога, и умиленно сердцем умертвите, и возлюби клятву, и приидет ему, и не восхоти благословений, и удалится от него, и обличейся в клятву, яко в ризу, и вниди, яко вода во утробу его, и яко елей в кости его, да будет ему, яко риза в неуже облачится, и яко пояс им же война поясуется, сие дело оболгающих мя у Господа, и глаголящих лукавое на душу мою, и Ты, Господи, Господи, сотвори со мною имени ради Твоего, яко благо милость Твоя. Избави меня, яко нищ, и убог есть аз, и сердце мое смятися внутри мене. Яко сень внегда уклонитеся ей, отъякся, стрясохся, яко прузи. Колено мое изнемогоста от поста, и плоть моя изменися еле ради. И азбых поношение им, видишь мя покрываша главами своими. Помози мне, Господи Боже мой, спаси мя по милости Твоей, и да разумеют, яко рука Твоя сияет, и Господи сотворил и сию, прокляну Ти, и Ты благословиши, устающий на мя да постыдятся, раб же Твой возвеселится, да облекутся оболгающие мя в срамоту, и одеждутся, яко одежду студом своим, исповемся, Господи, везело усты моими, и посреди многих восхвалю Его, яко предстать десную Бога, га еже спасти отгонящих душу мою.